2020 год. Наша страна будет праздновать 75-ю годовщину Победы в Великой Отечественной войне. 75 десятилетий отделяют нас от 9 мая 1945 года, когда советским народом была одержана Великая Победа над нацистской Германией. Великая Победа мая 45-го побуждает нас с уважением и благодарностью вспомнить всех тех, кто отдал свою жизнь во имя жизни миллионов других людей. В этот день была завершена не только Великая Отечественная, но и Вторая мировая война. По своему размаху и напряженности, по числу участвовавших в ней людей, по количеству и качеству боевой техники, огромным человеческим жертвам и материальным разрушениям она превзошла все войны прошлого. Тем значимее наша победа. В преддверии этого масштабного события в рамках международного проекта «Голоса мира» при поддержке администрации Курской области и города Курска Областной дом народного творчества и Курская городская детская творческая общественная организация «Истоки» приглашают всех на второй этап Всероссийского конкурса фестиваля детского молодежного творчества «Гордость Соловьиного края», посвященного 75-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне. Второй этап конкурса состоится 14 и 15 марта 2020 года в зале Курской государственной филармонии. Принять участие в конкурсе могут творческие коллективы, ансамбли и индивидуальные исполнители в следующих номинациях: инструментальное творчество, цирковое, семейное творчество, связь поколений. Для детей с ограниченными возможностями здоровья предусмотрена номинация «Преодоление», а также вокальное, хореографическое и театральное творчество военно-патриотической тематики. 21 марта 2020 года в концертном зале имени Георгия Свиридова состоится награждение обладателей гран-при, лучших педагогов, вручение спецпризов, торжественное закрытие и гала-концерт первого всероссийского конкурса фестиваля «Гордость Соловьиного края». Подробную информацию вы можете узнать ВКонтакте Voice 46 Курск, а также по электронной почте voice-46@yandex.ru.